Приветствую вас на своем канале. Сегодня пятница, а значит у нас сегодня опять физиогномика. Я планировала поговорить с вами совершенно на другую тему. Меня там просили рассказать, что значат маленькие глаза, потому что про большие глаза, что означают большие глаза у людей, мы вот здесь вот уже поговорили с вами, и я обещала одному из своих зрителей, но у меня такая произошла на этой неделе история серии вот «Не могу с вами не поделиться». Вот не могу с вами не поделиться. Поэтому немного такой экспромт, ну, как и все незапланированное. Хочу рассказать вам эту историю. Смотрите, она будет касаться бакенбардов. Она будет касаться, кто мужчины, вот кто носит бакенбарды, вот кто носит баки. Вспоминаем Пушкина. Пушкина помним, да? Ну, кто-то помнит, кто-то его знает. Есть классические портреты, и на всех портретах он всегда изображен с бакенбардами. Чем отличался Пушкин? Вот мне интересно, мужчины, которые носят баки, вы знаете о себе это? Ну вот расскажите мне, поделитесь. Послушайте вот это видео сейчас, посмотрите, и потом напишите, это правда или нет. Потому что бакенбарды у нас про агрессию. Бакенбарды, да, у нас про склонность к агрессии. Причем форма этой агрессии может быть разная. Это может быть подавленная агрессия или успешно скрываемая агрессия. Но, как известно, и как говорят, собственно, все психологи и психотерапевты, это довольно нехорошие показатели, потому что агрессия должна быть вынута из нашего тела, из нашего мозга и реализована максимально безопасно для окружающих нас людей. Вот. Итак, что произошло со мной на этой... Это не со мной произошло, это я просто наблюдала. Смотрите, я уже тут иногда так люблю похвастаться, что я занимаюсь айкидо. Айкидо мы занимаемся в додзё. В додзё приходят люди, ученики моего сенсея. И люди очень разные. И у каждого есть какие-то свои причины, почему они пришли сюда, в это додзё, к этому мастеру. Вот почему. Я не вдаюсь в подробности, я этого просто не знаю. Вряд ли люди сами осознают причины, почему они решили прийти на айкидо. Но осенью, вот осенью, к нам в додзё пришел один, их пришло сразу два, но второго у меня не было возможности пронаблюдать. Один из них мужчина, новичок, где-то моих лет, то есть 40 плюс, да, мне уже 45, я напомню, кто не знает. И я всегда рассматриваю лица людей, и я всегда рассматриваю лица новых людей. У меня всегда вот внутри возникает вопрос, зачем он сюда пришел? То есть, зачем, что он здесь ищет? Там по некоторым можно понять, что, но пока они мне сами об этом не сказали, я этого не озвучу. Итак, его характерной чертой, вот я прямо нарисовала его портрет, были длинные, вот они и есть длинные бакенбарды. А также скошенный лоб. Вот реально, я специально вот здесь вот угол, да, вертикаль, и угол скоса лба. Скошенный лоб, мощная челюсть. Значит, бакенбарды у него очень явные. Я такая думаю. Что я думаю себе? Думаю, странно, что человек, склонный к агрессии, что он делает на айкидо? Айкидо – искусство мира. Вот вы сейчас поймете, почему я об этом так много говорю. Это искусство мира. И у нас нет агрессии, ее вообще не существует. Мы просто работаем с энергией того, кто нас атакует. И это подход, в принципе, к жизни, а не только конкретно к партнеру, с которым ты выполняешь упражнение или делаешь технику. Ты просто берешь ее энергию и трансформируешь ее. Ты делаешь всех, скажем так, наша задача – это сбалансировать себя и заодно того, с кем ты работаешь. Поэтому понятие агрессии у нас его нет, его не существует. Но это не значит, что мы не защищаемся, когда на нас нападают. То есть это совершенно разные вещи. Но это же можно делать очень разными методами. Так вот,
Я смотрю на него и думаю, что делает человек, склонный к агрессии. Более того, почему я сделала акцент на угле лба? Потому что эта характеристика говорит об его импульсивности. Импульсивность это что означает? Это не успел подумать, уже побежал сделать. Это какие-то необдуманные резкие поступки. Честно говоря, если бы я нашла среди стереотипов моего восприятия людей, я бы сказала, что он выглядит как типичный уличный хулиган. Вот типичный уличный хулиган. Вот на него посмотришь, задира. Из серии такой, из наших на районе. Иди сюда, сейчас мы тебе покажем. Ты вообще кто такой отсюда? Где ты взялся? Что ты тут делаешь на нашем районе? Вот это приблизительно такая манера поведения. И, естественно, возможности такого только зацепи, и понеслась душа в рай, будет драка. Поэтому я же такая смотрю и думаю, как интересно. Он начал тренироваться, у нас есть в додзе правила, он начал тренироваться, как и все новички, то есть все нормально, соблюдая правила, все хорошо. Проходит буквально сколько прошло? Месяца 3, месяца 4. И что я наблюдаю? Я уже не вижу его на татами, на уроках айкидо. А у нас после уроков айкидо есть уроки по карате. Вот карате это про агрессию. Причем карате это про хорошую такую агрессию. И я уже его вижу в составе учеников инструктора по карате. И я такая думаю, вот куда ты пошел реализовывать свою подавленную агрессию. Поэтому, дорогие мои, еще раз прошу вас, да, понравилась вам история? Еще раз прошу вас, ответьте мне на вопросы в комментариях, что вы думаете по поводу бакенбардов. И не уверена, что у кого-то из вас хватит смелости, но если ее все-таки хватит, вот напишите, что я правда склонен к агрессии, и я ношу бакенбарды. Ну, не такие, конечно, как у Пушкина, там немного другие корни. Да. Вот, но тем не менее. Поэтому вот это было то, чем я с вами решила сегодня внезапно поделиться. Вот, а через неделю мы обязательно рассмотрим, я выберу там один из ваших запросов, и, возможно, даже мы рассмотрим маленькие глаза, то есть людей с маленькими глазами, и что это значит. Напомню, кто я такая. Меня зовут Лизавета Царькова-Голофаст. Я тренер по гимнастике для лица. По средам для женщин выходят тематические видео на тему естественного омоложения лица. А также я практикующий физиогномист и делюсь с вами здесь своими какими-то практическим своим опытом, клиентским опытом, забавными и совсем не смешными историями, как, например, отношения с абьюзером. Видели вы, да, эту тему? Из своей жизни, из своего опыта, из своей практики, из наблюдений вокруг себя. Иногда я хожу на свидания с испанскими мужчинами, и мне очень нравится читать их лица, задавать вполне конкретные, да, вопросы и наблюдать, как их лицевые маркеры проявляются в их характере, в их поведении. Поверьте, это забавно, занятно, и это экономит очень много времени, чтобы не влюбиться не в того мужчину и чтобы не выбрать не того, да, неподходящего, чтобы не выбрать негодяя, не дай бог. Вот. И, конечно, немножечко меня это все дело развлекает. Самое ужасное, что я объяснить им потом это не могу, тем, кто спрашивает. Но они обычно, слава богу, не спрашивают. Вот. Хороших вам выходных и до встречи на следующей неделе. Ориентируйтесь по моим шортикам, что там еще будет. И подписывайтесь на мой канал. Оставайтесь со мной в этом теплом кругу желающих познать характер человека через черты лица. Всех обняла.